Всем привет, ремонт еще одного автомобильного усилителя, в этот раз четырехканальник Pride Quattro. Со слов человека, который его привез, сначала у него горел протект и что-то внутри там шуршало, свистело. Спустя некоторое время перестало свистеть, но и даже и протект не горит. До сих пор у меня в ремонте Pride не было, даже интересно посмотреть, из чего же он состоит и как там что собрано. Оп, ну и как бы ничего такого особенного. И сверхъестественно, да, вроде бы как конденсаторы какие-то покачественнее, чем в обычных китайцах. На выходе 2200 микрофарад 25 или 35. 35 вольт какие-то Юскон. На входе 25 вольт, тоже 2200 микрофарад. 4 штуки, то есть 8800. И здесь по 4400 в плечо. Ну, уже неплохо. Это не 2000, как ставит один из производителей. Две отдельные платы, платы фильтров. По органам управления. Ну, сзади у него два предохранителя на 30 ампер. Подключение акустики, подключение питания. А здесь выход канал 1, 2, 3, 4. Гейн, HPF и LPF фильтр. Разнесены. Можно задействовать их сразу два, то есть резать сразу и сверху, и снизу. Да, нажатый режет 200 Гц 8 кГц, 500 Гц 8 кГц, а это 20 800, 50 800. Ну, по фильтрам, в принципе, нормально. Давайте включим его. В комментариях некоторые пишут, как ты включаешь усилители без ремонта двумя проводами. Уже отвечал, уже показывал, но еще раз покажу. Цепляем минус так. А плюс вот так, сразу на ремоут и на плюс 12. В итоге видим, что, вернее слышим, что свистит либо трансформатор, либо дроссель. Кто-то из них. Да, блок питания в защите уже 4 ампера там. Power горит, да ладно. Ну, то есть похоже у нас что-то в пробое. Либо по питанию, либо по выходу. Давайте прозванивать транзисторы. Ну вот и нашлись виновники не включения, и смотрите. Если присмотреться, видно, что у этого транзистора даже коллектор имеет какой-то посиневший вид. То есть, видимо, грелись они очень так неплохо. Значит, надо извлекать плату, все это дело раскручивать, распаивать транзисторы. Ну и пробовать без них включать, а затем уже менять. Распаял транзисторы, они здесь пары тип 35, тип 36. Ну и давайте смотреть. Блин, не влезет, да? Наверное, не влезет. Self-тест, готов. Ну, то есть все три вывода в замыкании коротком. Так, NPN. Исправно. Следующий транзистор. Так, либо плохой контакт, либо он тоже готов. Давайте еще разок. Ну, вывод 1.20, проявление 0,65 Ома. Ну 0,65 Ома. То есть он тоже готовченко. И вот этот перегретый. Что-то долго считает. Да, неизвестный элемент. Тут бишь один только из 4 в драйве, да? Ну, теперь давайте проверим
А работает ли он вообще? Так, ток подрос, Power горит. Наш тестовый... Что это было? Наш тестовый динамик. Сейчас подключен на канал 1.2, и оно не молчит. Так, попробую канал 3.4. Да. То есть канал 3.4 нормально. А вот канал 1.2 сгорел. Ну, сейчас спешусь с его владельцем и спрошу, ремонтировать или не ремонтировать, устроит его. А, кстати, стоимость ремонта или не устроит. Здесь один уже менялся. А какой запаян? Тип 35. И этот тоже видно, что отличается. То есть двоечка уже менялась. Получил фирменный чип-диповский пакет, в котором находится 4 транзистора для замены. Решил менять все 4. Нужно было заказать 5, для того, чтобы один вскрыть и посмотреть, что у него внутри. Насколько большой кристалл. Ну вот, что-то позабыл об этом. Кстати. Что по цене? Цена 110 рублей один транзистор, 120 рублей второй транзистор. Всего, с учетом с пересылки, 798 рублей. Ну, то есть 800 рублей. За 4 транзистора, да. И такое может быть. Так вот, на Алике нашел магазинчик вроде бы с оригинальными транзисторами. Ну, по крайней мере, мощность они держат. И кристалл там довольно большой. И если нужно, пишите в комментариях, дам ссылочку. Даже снял обзор на эти транзисторы. Ну, блин, как обычно вы сейчас начнете. Ой, реклама. Да, на Алиэкспрессе нет хороших деталей. Поэтому кому нужно, если нужно, пишите, отвечу. Ну, на первый взгляд, как бы ничего так. Транзючки. Тип 35, тип 35 и тип 36. Толстые выводы, красивые надписи. Ну, вполне возможно, что в самом деле они будут держать мощность. Сейчас берем плату усилителя и запаиваем новые транзисторы. Зафотографировал, как они были установлены. Так, автоповорот. 35-36, 35-36. Соответственно, также их запаиваем, устанавливаем и запаиваем. И тестовое включение. Подаю питание. Ток 400 миллиампер. Транзисторы не греются. Ну, разумеется, какой-то ток покоя есть у них. Слегка теплый, поэтому не буду надолго включать. Ну и проверяем на каждом выходе, что у нас. Есть контакт. Второй канал. Есть. Третий канал. Есть. Четвертый канал. Да, есть. То есть все работает. Теперь убираю остатки старой термопасты. Так как она уже такая довольно твердая,
и хорошего контакта обеспечить не может транзисторов с корпусом. Наношу свежую термопасту. И то же самое с корпусом. Но здесь уже термопасту можно не наносить, достаточно просто убрать остатки старой. Конечно, вот эти вот прокладки из силикона не самые лучшие, что может быть в усилителе, так как теплопроводность у них, ну, так себе. Транзисторы греются, а на корпус это передается с неким опозданием и не в полной мере. Ну, видимо, вот ставить следу дорого производителю, даже прайду. Теперь закручиваем, слушаем и замеряем мощность. Главное, держат ли транзисторы нужную мощность. Ну и перед этим, чуть не забыл, откусить выводы. И включаем музычку. Второй канал. Все нормально, звук не искажен, но еще посмотрим на осциллографе. 3-4. Да, все хорошо, можно приступать к тестам. Сейчас каналы 1-2 включены мостом на блоке питания напряжения 15 вольт, ограничение 20 ампер, все, что он может выдать. Проверим сначала канал 1-2, нет ли где-то возбуда. Нет, как сами можете видеть, все хорошо. Ну и теперь считаем 10 вольт деления на значение СУС РМС. Будет немножко завышено, чем на самом деле, но примерная мощность он покажет. И главное, выдержит ли транзисторы. Так, вот уже все, срыв. Ограничение потоку на блоке питания. Ну и того чистыми 21,2, да? И как бы все. Все нормально, все держится. Калькулятор 21, ну пусть будет 21 ровно. Умножить на 21 делим на 4. 110 ватт он выдает в мост на 4 Ома. При этом эта сторона усилителя уже так очень ощутимо, прогрелась. С какой запаивал? Как раз сюда и запаивал, потому что входные терминалы РЦА были слева и плата фильтров. То есть транзисторы с чип-дипа живут и радуются. Можно покупать. Проверим. Или транзисторы проверяем. Топливный канал. Да. Эта сторона грелась. Видно, что новые запаянные транзисторы. А здесь вот тот Минин товарищ. Канал, который не рискую навалить на полную мощность. Вот такая небольшая рекламка к чип-дипу. Дорого, но по крайней мере сейчас качественно, не как в Китае за 100 рублей 5 транзисторов, но и хватает, пока вот 20 не выкрутишь, потом сгорает. На этом все. Всем удачи, всем пока.